Привет! Das Анатолий, барыга печами и дымоходами из интернет-магазина Жар-Парком. Сзади меня находится очень интересная печка. Я про нее слышал недавно, непосредственно от конструктора этой печи. Называется она печь-камин САД ОВ ЧПС 2015. Сразу же смотрим паспорт. Зачем она нужна? 150 кубов помещения. Ширина, высота, длина. Все видите сами. Вот так вот интересно она устроена. То есть кожух-конвектор, чугунный колосник, зольник-совок, камера горения, съемный отсекатель, объясню, как он работает, инжектор, то бишь дожигатель, то есть жиклер, тоже есть, но отсюда не снять, покажу все. В общем, видите, уже интересная печь. Ну что, начнем снизу вверх. Здесь есть зольный ящик, и он короткий, потому что он доходит ровно до того момента, где заканчивается чугунный колосник. И он же совок, то есть можно, наверное, что-нибудь там подцепить, не знаю, нет, вряд ли. Не знаю, почему его совком назвали, в камеру он не влезает, точно. Идем дальше. Вверх. Дверца, стекло. Назвали камином, наверное, потому что посчитали, что стекло диаметром 30 сантиметров это камин. Не знаю. Но это, конечно, не стекло, это керамическая керамика. Керамическая керамика Шота Робокс. Здесь есть плюшки, бонусы, пасхалки. Первое. Микрошибер, регуляция подачи воздуха снизу. То есть, смотрите, зольный ящик не герметичный, здесь нету следов герметики. Поэтому даже в закрытом состоянии будет все равно поддаваться воздух в зону горения, вот в колосниковую. Вот сюда еще пойдет воздух, вот отсюда. Как видите, достаточно большое количество для того, чтобы пламя было яркое. Но мало этого, есть еще подача воздуха вот отсюда, что гарантирует нам обдув стекла и еще вихрь огня вот здесь, вот прям красивый вихрь. Так что можно, конечно, назвать и камином данное устройство. Смотрим дверца. Шнур. Отлично сделана рамка. Не на точку посажена, а на рамку. Стекло не лопнет. Запорный рычаг. Очень легко закрывает. Очень легко открывает. Прямо идеально. Идем смотреть внутренности. Как вы видите, здесь две вот таких вот заглушки. Сюда вправо или влево можно купить теплообменник Ермака и его поставить. Он право, левосторонний. Так, что еще есть? Толщину стали можете сами посмотреть. Это трешка. Для трешки тут, конечно же, не хватает, на мой взгляд, скосов. Здесь прямая стена. Но есть другой бонус. Это гибко. Тут нету сварки, то есть загнуто. Ну, конечно, лучше бы под углом было бы здесь. А может быть, уже и под углом есть печки, не знаю, потому что модель написана 2015, а сейчас 2018 год. Смотрите, что здесь. Эта вещь съемная. Отбой пламени дает, потому что, посмотрите, наверх здесь нету дымохода. Дымоход смещен он в ту дальнюю часть. А здесь, как вы видите, чугунятина. Чугун. Разбираем, демонтируем. Чугуневая поверхность. Вот, толщина металла, то есть чугуна толстая. Так, дымоход отличный, диаметр не 150, нормальный, стандартный.
Какая тяжелая вещь. Блинчик приварен хорошо, отлично. Так. И вот начинаем заглядывать. Смотрите. Видите, два канала подачи воздуха постоянной. Это дожигатели. Он видны трубки. Сейчас фонарик дает отблеск. Где-то они тут были. Где трубки-то? Покажите трубки. А то подумают, просто отверстие. Скажут, дымить будет, еще что-нибудь. Вот она. Вон она, видите, приварена труба. С одной стороны и с другой. То есть это такие каналы, по которым поступает воздух принудительно. Такие вот трубки снизу. И вот так вот идут. Так. Вопрос, что это за две полоски? Охо! Вот эта часть снимается. Она на себя принимает удар тепла. Тепловой удар. Здесь горение, зона горения. Пламя идет сначала вот так вот, потом туда загибается. Здесь и здесь насыщается воздухом. Здесь оно догорает. И идет еще одним изгибом. Ударяется об эту пластину, идет вверх. И в дымоход уже идут газы. Соответственно, если эта часть прогорела, можно самостоятельно ее сварить. Это здорово. Также, посмотрите, это чугунная плита, чугунятина, а вот это сталь. Что еще хорошего? Смотрите, здесь теплосъем, здесь теплосъем, здесь теплосъем, здесь теплосъем. Со всех четырех, так сказать, поверхностей снимается тепло. Это очень, я считаю, здраво и здорово. Давайте посмотрим, что печь представляет себя сзади. Ну, просто стандартная печь. Вот такая квадратная печь, как печь. То есть не дизайнерская, но вот свои плюшки она имеет. Мало этого. Смотрите, фокус-покус. Берем рулетку и тудык ее рассовываем. Такая трофейная рулетка с Усимского сражения еще, как я вижу по маркировкам. 47 сантиметров. Ну а если снять вот этот вот отбойник, допустим, то все 50. При этом диагональ вот так вот, где-то 27 сантиметров. То есть тут у нас 21 на 21. Ну что, сюда можно прям бревна класть. Респект производителю. Умеет, могет. Все недостатки я вам перечислил. Это отсутствие скосов. Ну и сталь трешка. Можно было бы потолще сделать. Ну, красивая для садового домика печка. Вот так вот я считаю. Понравился обзор, ставьте лайк. Если не понравился обзор, ставьте дизлайк. И однозначно не забывайте жать кнопку красную подписаться. А ссылку на производителя я приотачиваю снизу. Всем пока!